Ну а сейчас мы находимся на третьем этаже. Второй этаж у нас весь уже выкрашен, а вот третий этаж мы подготавливаем к покраске. То есть мы сейчас будем красить стены. Подготовили, то есть мы по периметру проклеили везде деликатный скотч, чтобы не запачкать шпаклевку на потолке. Так как потолок у нас из гипсокартона, он тоже отшпаклеванный. Стеклохолст финишно отшпаклеванный и зашкурен, то есть он уже готов у нас к покраске. И сейчас мы будем красить стены. Потом мы стенам дадим высохнуть. Это 3-4 дня, чтобы они полностью просохли. И только потом мы покроем пленкой и спокойно будем красить потолок. Мы делаем так.